Хорошие мои, я вас приветствую, мальчики, девочки, всех своих подписчиков и гостей канала. Ребят, сегодня будет такая тема. Для чего или по какой причине приснился вам человек? Какой аспект я хочу рассмотреть? Ситуация. Допустим, вы общались. Когда вы искренне относились к человеку, а он вел себя неблаговидно, давайте скажем так. Либо копировал вас, стягивал ваши идеи, распускал сплетни за вашей спиной, друг подруга, либо же это друзья мужского полу, либо же это коллега, да, с которым вы, ну, допустим, там полюбовно начали общаться, по-братски, дружить. Не знаю, кого хотите, загадайте. Вот смысл в том, что вот вы живете своей жизнью, и тут, здравствуйте, приплыли, этот персонаж появляется в вашем сне. Да, я сейчас не буду разбирать, как бы, сам сон у каждого по-разному показывает вам то или иное отношение этого человека с помощью своих архетипов, своих символов. Я хочу узнать, ну, вот, почему человека как бы не отпускает, да? Вы уже как бы и думать о нем забыли, а он все равно лезет в ваше пространство, все равно вы ему не даете покоя, видимо. Либо он в чем-то вас там обвиняет, может злиться. Вот эти все аспекты хочу посмотреть. Буду брать несколько колод сегодня. Будет у нас не одна на арене. Давайте посмотрим. Все равно буду раскрывать еще больше, да, как бы ситуацию. Ну вот, по 3 карты пока возьму из каждой колоды. В общем, как идет, так и идет. Эту колоду я уже, конечно, подготавливала, но тем не менее. Зачастую такие люди снятся периодами, да. Если они низкочастотные и подвержены влияниям вот этих всех существ, то, естественно, они как бы проявляются в периоды обострения, да. Либо же у кого-то может, знаете, систематически кто-то вам снится там в полнолуние, в новолуние, к примеру. В общем, я думаю, вы уже сами подберете для себя, да, кого вы захотите посмотреть. Расклад будет на одну позицию. Давайте поковыряем. Что там и к чему? Итак, поехали. А вот вам и человек. Человек, который находится в 5 пентаклей, и он... Уточнять буду другими. Ладно, давайте сразу разберем то, что нам показали. Человек находится в 5 пентаклей. Духовная и материальная бомжа. Человек хочет с помощью магии победы достичь. Я здесь великий могуй, намогую все, что хочу. Давайте так скажу. Характеристика. Из 2 колоды карта Луна. Во-первых, этот человек за вами шпионит. Либо на астрале, на ментале, либо с помощью мантики, того же Таро. Шпионит за тем, как идут ваши дела. Что у вас нового появляется, какие у вас новые идеи, новые проекты, новые плоды. Какую удачу вы получаете, что вам в наследство приходит. Для практиков здесь человек рьяно отслеживает, какие дары вам дает ваш род,
Какую магию вы берете в свои руки? Над чем трудитесь? Понимаете? Нужно подсмотреть, чтобы знать, куда самому двигаться. Шпионит за вами. Все-таки давайте раскроем вот эти карты, а потом дальше пойдем. Ага, у этого человека проблемы в любовной сфере. Проблемы возникли из-за его неверного выбора в этой жизни. Полюбятине здесь связано однозначно и, видимо, из-за неверно принятого решения, неверно выбранного вектора в плане жизни. Здесь человек делал ставки на партнера, этот партнер оказался его отражением. И человек хочет уйти в стабильность, и вот хочется ему подсмотреть, видимо, за вами. Как бы скопировать у вас идеи надо, да? Понять, а как же вы вышли из этого? Короче, с помощью вас найти ответы на свои вопросы человеку надо, понимаете? В открытую, видимо, появиться мы не можем. У нас кишка на это тонка. Придется, хотелось бы по-легкому, да, прийти, а, видимо, придется уже, откровенно говорить о факте состоявшейся зависти, лжи, обмана в вашу сторону. А человечку не хочется это разруливать. Вот, знаете, вот чтобы вы просто сами все ему выложили и подарили на блюдечке с голубой каемочкой, да? Стабильность хочется человеку. Давайте начнем тогда по этой колоде. Давайте посмотрю, каких побед он хочет. Обалдеть. Король кубков, туз пентаклей, дьявол. Здесь человек явно хочет завладеть партнером с помощью магии. Считает, что это любимый его человек, он принесет ему туз пентаклей, он ресурсный и тому подобное. Но здесь по дьяволу все это. Короче говоря, тот, кто вам снится, приходит во снах, находится под определенными сущностями. Если этот человек заявляет, что он практик, то я вам хочу сказать так, что с должности практика его уже планомерно сдвигают определенные силы. Они им руководят. Здесь у человека явно есть договора с миром темных, но я вам хочу сказать так, договор договору рознь, давайте так скажу. И есть люди без договоров, которые намного больше имеют веса для темных, нежели те, которые эти договора с собой таскают. Знаете, как дурень с писаной торбой носятся, видимо, доносились. Вот так вот. Но здесь еще, знаете, какой момент? Этого человека подбивают определенные силы делать крадники. Возможно, вы в числе тех людей, вы тут не один человек. Поверьте мне, тут персонаж, который злится на весь мир, на всех и вся. Потому что он достоин лучшего. Но то, что ты не соответствуешь определенным вещам, это уже кого интересует. Здесь очень большой гордец. Персонаж, который, опять же, я говорю, что немножечко заигрался и не понимает, какую роль на самом деле он должен нести с помощью темных в этот мир, с помощью своих договоров, тех возможностей, которые ему открыл его род в той же магии. Здесь либо за получение человека, да, противоположного полу, вот, ресурс, как ресурс. Вы знаете здесь, что идет? Я хочу, я сказала, значит так будет. Или я сказал, и так будет. Видимо, что-то не так, если с пятерки пентаклей жизнь-то начинается, да, у нас в раскладе. Хорошо. Теперь смотрим на этой колоде,
для чего он за вами подсматривает вообще, этот человек? Ну, смотрит, какие у вас плоды, какая у вас радость. Человек завидует, что вы с любовью занимаетесь своим делом. Завидует вашему дому, кстати. Здесь элементарно может идти зависть тому, что у вас есть свое жилье, а у этого человека нет, ему приходится снимать его. Человек очень завидует тому, что в отличие от него вы живете без сплетен. Может, знаете, даже до такого доходить, завидует тому, что вы едите. Завидует вашему изобилию, ребят. Человек ждет, когда все это у вас рухнет, и ему станет просто... знаете, здесь вампирюга. Здесь человек сам под сущностями, как я сказала, и вампирит ресурсы других людей, потому что по-другому ему просто не выкарабкаться. Он еще очень долго будет идти и многого чему обучаться на самом деле в этой жизни. Хочет забрать, да, вот знаете, вам плохо, а ему легче становится. Да, смотрите, на ваш туз пентаклей роток разинул человек. На ваш, со второй колоды, смотрите, туз пентаклей, да, у нас выпадает. Вторая луна. То есть просто делаю ваш акцент на эти моменты. Очень хочется разрушить ваше счастье. Человека бесит, что вы наполнены, что вы радуетесь жизни, что у вас есть моменты, которые вас радуют. Понимаете? Человеку тяжело этого достичь. Почему? Почему? Да потому что он не умеет этому радоваться. Ему четко, конкретно нужно бабло для радости. А вы можете найти радость не только в денежных аспектах, понимаете? И здесь человек, да, троечку мечей делал вам. И здесь человек явно распространял о вас сплетни, я повторюсь, третьим лицам. Такие люди-чистильщики в нашей жизни, понимаете? Да, но руку на пульсе держать мы тоже будем, правда? Тем более, если они появляются в наших снах. Ваш туз пентаклей, ваш туз кубков не дает покоя человеку. Вы недостойны этого. Он или она, вот этот персонаж, они достойны, а вы нет. Ну не маразм ли? Маразм. Здесь зависть. И тут еще у нас и третий туз, туз жезлов, ваши начинания, ваши планы. Понимаете, человека очень бесят ваши планы. Как это так? Вы получаете то, что, как ему кажется, должно принадлежать ему. А почему это тебе должно принадлежать вообще? Кто ты такой? Чем ты лучше других? Что ты пришел и раздеваешь рот на чужой каравай. По факту ты уже себя ставишь в один ряд с ничтожеством, раз ты кого-то обсуждаешь, раз ты кому-то завидуешь, раз ты смотришь, кто как живет. Ну, смотрите, за вашей девяткой пентаклей наблюдают. А знаете, в чем ваша девятка пентаклей, ребята? В том, что вы сотрудничаете с определенными силами. Это во-первых. Во-вторых, вы тот человек, который управляет своим бизнесом, своим делом. У вас есть структура в жизни, понимаете? Вы управляете своей жизнью. И трудитесь над этим. И у вас только новые проекты и дела появляются. Ой. Порою очень неприятно просматривать таких персонажей, вот ковыряться в этом всем. Стабильности. Хочу посмотреть, вот какой стабильности человек хочет. То есть, возможно, персонаж уже понял, что его
Здесь еще можно смотреть, а как посмотреть. Смотрите, как посмотреть, да, вообще нормально. Но ладно, как уже есть, ребят. Слишком не придирайтесь, поток идет, и могу потупить немножечко. Смотрите, рассмотрим, давайте, знаете как, эту ситуацию. С позиции жизни этого персонажа, потому что здесь я это вижу четко. Человек находился в бедности, он знает, что такое бедность, и нищета, недолюбленность, понимаете, вот эти все вот комплексы, они не проработаны. Человек когда-то получил с помощью магии возможность побеждать над ситуацией, но он побеждал именно те ситуации, где он был по несправедливости реально обижен, да? И в итоге он стал похож на вот тех, кто обижал его. Здесь человек использовал магию для того, чтобы привлечь своего партнера. И получилось так, что этот партнер использовал его и втянул в тройку мечей, в измены. Там есть третьи лица. И вот этот человек, который вам снится, он в этом всем барахтался. И, возможно, теперь решил из этой ситуации выйти в стабильность, да? Справедливости теперь человек хочет. Хочет справедливости. А какой справедливости ты хочешь? Чтобы ситуация из не пойми куда, сюда или туда, вышла в старший аркан мир, завершилась, да? Чтобы было процветание, чтобы были новые радости. А что ты хочешь, чтобы новое началось? Королева Пентаклей хочет быть. То есть либо войти в статус жены, либо здесь человек хочет просто элементарно насосать с других людей энергию, ресурс и наполненность. То есть набраться энергией, понимаете? Чтобы не колыхала влево-вправо, а чтобы она была наполнена, либо он. Либо здесь реально человек сдвинут на том, чтобы стать женой. Мне больше идет женщина, ребят. Вот по раскладу больше я вижу, что здесь женщина. Но у вас может быть и мужчина на женских вибрациях, да, то есть статус вот наполненности нужен. Когда человек будет светилом для других. Вот так-то. Так, хорошо. Разобрались с характеристикой. Постараюсь недолгие видео делать. Почему? Потому что кое-что нужно еще будет рассмотреть. И этого кое-что действительно много. Хорошо, разобрались мы с персонажем. С этим. Давайте теперь посмотрим, при чем вообще вы здесь, да, вот в истории его жизни, как бы. Чего этот человек хочет от вас? Вот вам показали его, вас предупреждают о чем-то. Чего этот человек от вас хочет? Давайте посмотрим. Хочет, чтобы фортуна развернулась, знаете, в каком ключе? Ваша ситуация, вы не общаетесь с этим человеком, не общаетесь. Но, смотрите, ой, сколько вариантов, называется расклад «Хотела покороче». Во-первых, вы не общаетесь с этим человеком, и он хотел бы развернуть эту ситуацию на противоположную. Вы общались, дружили, либо были в партнерстве, в паре, как-либо сотрудничали. Здесь может проходить 2 десятки, смотрите, идет. Вот мне идет, у кого-то, возможно, вы 10 лет дружили, 10 лет с кем-то работали вместе и сдружились, да, либо же были в союзе, в паре находились. Опять же, ребят, смотрите сами, может кто-то 10 месяцев, а есть и такие кармические узлы, когда вы знакомы лишь 10 часов и начинается просто белиберда в жизни, всякое бывает. Вот, хочется, чтобы фортуна развернулась, как бы, да. Возможно, человек, кстати, на перекрестках с миром мертвых работает, на то, чтобы вы как бы так
сплотились, начали общаться, опять искренне к нему относиться. Куда фортуна должна там вертануть? Ого, как интересно. Так, надеюсь, вам видно. Так, ребятки, знаю, что вот так вот где-то вам, вот пусть будет 7 карт. Значит, смотрите, если касаемо дружбы, да и вообще, здесь человек хочет, чтобы фортуна куда крутанулась, чтобы вы перестали закрывать свой ресурс от этого человека. По 4 стихиям, чтобы вы, допустим, если это ваш друг знакомый, хочет человек узнать, допустим, вы практик и ваш друг, бывший там практик, хочет узнать, как вы работаете, хочет узнать то, что знаете вы, потому что человеку явно перекрывается его дар. Причем хочет, чтобы это резко произошло и пошло сотрудничество. Для кого-то здесь из вас конкретно человек на перекрестке, даже если это персонаж такого же пола, как и вы, делает прям вызовы вам для того, чтобы вы резко начали общаться с ним. Вы, видимо, должны каким-то образом ему помочь, как он считает. Мы это еще посмотрим. Так, пошло 7 карт, окей, давайте так и будем идти дальше. 7 карт, смотрим. Чего от вас хочет? Хочет от вас инициативы, ребят. Я же сказала, инициативу. Вы перекрыли эту инициативу, вы не общаетесь с человеком, вы зажали свой ресурс, вы не доверяете. Вы не хотите общения с подобными личностями, его это бесит. Ему это не нравится. Инициативы хочется человеку. Интересно так выпало. Я даже не знаю, куда приурочить эти 3 карты. Ребят, здесь идет... Давайте отдельно посмотрю. Во-первых, здесь 2 пятерки у нас, здесь 2 десятки. 3 десятки даже у нас вышло. 3 десятки. Здесь 12, здесь есть 6 и здесь 6. Очень тоже интересно. Сопоставляйте. Уже не буду вникать в вот эти все нюансы, да. Смотрите, здесь человек вложился не в того. Не в ту ситуацию, не в тот проект, не в того человека. Получил обманутые ожидания. Провалились планы, очень много сплетничает. Какие-то надежды все лелеет. Но дело в том, что человек получил крадник. Человек очень недоволен тем, куда завернула его жизнь. Итак, выпали, рассмотрели, все, забыли. Смотрим дальше. Хочет от вас инициативы. Ну, хочется застолья с вами, праздника. Хочется с помощью вас узнать о ваших планах, скопировать и взять как бы себе на заметку, выдать это за свое и пойти, так сказать, покорять этот мир, видимо. Для кого-то здесь именно, чтобы вы любили. Сдерживать вас хочет человек, контролировать. Хочет, чтобы вы пришли к этому человеку с конкретикой какой-то, понимаете? Не он к вам, а вы к нему. Где-то здесь, знаете, проиграется тот фактор, что человек считает, что вы ему должны. Вот так вот. А что вы там уже должны, смотрите сами. Вы с этим человеком ранее проводили хорошо время вместе.
общались сообщениями, делились новостями, развлекались как-то. Где-то даже преодолевали определенные препятствия вдвоем, как поддерживали. Было и такое. Смотрите, десятка кубков на десятку кубков. Вы по сердечной чакре были связаны. Даже если это друг, вы относились к человеку даже лучше, чем к родному. Да, вы вместе проходили такой путь, знаете, где вы росли. Этот человек рос с помощью вас, а вы росли с помощью этого человека. Каждый из вас шел к своему совершенству. Но, видимо, что-то произошло, и ваши пути разошлись. Я вижу, что вы закрылись от этого персонажа. А знаете, в чем вопрос? Вот выпали вот эти еще 3 карты. А вопрос в том, что, возможно, в какое-то время этот человек сделал ставку на кого-то, а не на вас. Давайте я приведу к примеру, когда друг меняет тебя, допустим, на какого-то очередного своего хахаля, либо подружку. Как пример. Либо на кого-то еще. Понимаете? Либо здесь, если были крадники, то да ничего, в оборот пущу, у меня еще много таких друзей будет. А оказывается, по итогу его пустили в оборот высшие силы по жизни. Понимаете? А что произошло, что вы расстались с этим человеком? Вот как бы, ну... Ой. А я вам хочу сказать вот что. Была какая-то стабильность, но в отношениях у вас началась некая деградация. Либо вы поняли, что вы деградируете с этим человеком. Вот вам свойственно какое-то качество, а человеку это не свойственно, и он вас еще тыкает, что вот это ты не прав, так думать, так мыслить, ко всему нужно относиться попроще. Да идите вы в жопу. Понятно? Вот это со своим попроще. Может, просто вам больше ответственности нужно на себя брать, ребят. Ну, это лично мое мнение. Вот. Вы поняли, что идет деградация какой-то стабильности. А по какой причине со стороны этого человека? А с вашей стороны? Вы порядочно себя вели, а человек здесь, понимаете, как... Вот захотелось ему уйти из ваших отношений, закрыть какую-то ситуацию, перестать общаться, либо же здесь четко человек начал с помощью мертвых на вас действовать. Знаете, что его за... Это вообще трэш. Этого человека запаяло то, что у вас есть благородство, что вы можете стать известным, что у вас есть какая-то профессия, и она вам нравится, что вы умеете делать то, что не умеет делать он, что у вас есть какие-то приобретения, может, кто-то из вас приобрел ту же недвижимость, коммерция здесь вот с ней тоже связана, что вы как-то ловко идете к своей славе, мне хочется сказать. Кошмар. Здесь прекращение сотрудничества с вами. А еще по какой причине? А потому что вы солнце. А потому что от вас много ясности, много света. А этому человеку удобнее было находиться в полумгле, и по итогу он теперь во тьме сидит. Вы вносили гармонию, ясность. Здесь, наверное, зависть идет к вашей чести, к тому, как вы решали проблемы.
Здесь идет зависть даже к тому, насколько преданными вы могли быть. Этот человек смотрел на вас и понимал, что он не умеет этого. Вы только представьте степень деградации, что человек завидовал даже таким аспектам. Здесь человек завидовал тому, что у вас есть семья, что вы умеете все просчитывать, что у вас практически склад ума, что вы более серьезно относитесь к этому миру, к жизни, к тому, какой путь должна пройти душа, чему нужно соответствовать, а чему не надо. Почему вы разошлись? Потому что колесо фортуны развернулось в такую сторону, что вас увели от этого деграданта, где вам приходилось отстаивать свои позиции. Здесь друг подруга, допустим, если это... Да даже если это любятина, ребят, здесь человек всегда вас вызывал на борьбу, всегда соревновался с вами. А знаете, кто ведет соревнования с нами? Те, кто дышат нам в спину. Понимаете? Они сами нас ставят на пьедестал. Потому что по какой-то причине, по собственным комплексам, не могут стать такими же. И вот колесо фортуны крутануло так, чтобы этого человека оставить в вашем прошлом, а вас развернуло в 8 пентаклей, вы начали трудиться, вы начали что-то проектировать, вкладываться, вносить свои знания, ну, материализовать их, да, вести какие-то проекты к победу, к успеху, к вашему собственному развитию. Вот так-то, ребят. А теперь хочет человек инициативы от вас, понимаете? Давайте посмотрим на Хаш-Таро, чего он хочет от вас. Вот почему он вам снится. Вы должны проанализировать вообще отношения с таким персонажем и не допускать подобных ему в свое пространство. Потому что здесь люди не погнушаются использовать... То есть я сам не могу прийти и сказать, что да, я себя вел как говно. Это выше меня, видите ли. Но с помощью магии я сделаю так, чтобы ты сам захотел ко мне прийти и помочь, как бы. А с хрена ли? Чё ты там у яме утыкался, как новогодняя елка? Ты вообще кто такой, чтобы к тебе шли и еще и свое давали тебе? Здесь знаете, что я еще хотела сказать? Здесь такой человек, который унижал ваши способности, принижал вашу интуицию. Здесь человек мнил себя в какой-то момент выше вас, а оказалось, что без вас жизнь начала показывать, как оно, когда к тебе искренне относятся, а ты ведешь себя как кусок дерьма. Здесь королева кубков проигрывается. Я же сказала, здесь женщина идет. Здесь женщина, которая вынашивает определенные планы в своей голове. Знаете, без царя в голове мне еще идет такое. Хочу так, хочу это, хочу сюда, хочу туда, хочу вот здесь. Здесь человек может проходить по водным знакам зодиака, по стихии воды. Либо же в этом персонаже сейчас много этой влюбленности, да. Энергия сейчас очень интересная в мире, поэтому я надеюсь, вы понимаете, о чем я, да, по характеристике карты. Какие планы ты там вынашиваешь? Планы борьбы. Человек борется на ментале, нападает на вас, либо еще на что-то. План борьбы. Может, ваш ресурс, ваша энергия нужна этому человеку для того, чтобы она могла бороться. Он, она.
преодолевать препятствия, которые теперь нужно кармически, на собственном ресурсе отработать. Понимаете? Думайте, кому вы помогаете, к кому вы искренне относитесь. Вы видите, что человек не искренен к вам. Я повторюсь, не нужно ничего выяснять, пусть идет. Куда надо, туда его и приведут. И те, кому надо, темные либо светлые. Не заморачивайтесь, оставайтесь выше этого всего. И смысл с таким персонажем что-то выяснять, он постоянно ваши слова, знаете, как на вилы поднимает. Нет, это неправда, это все ложь. Здесь тупо спор по мелочам, лишь бы этот человек казался всегда прав. Но это лишь потому, что он знает, что вам дано больше, чем ему. Это элементарная банальная зависть. Хотя она далеко не банальна. Она сродни порче. Хорошо, для чего тебе там борьба нужна? Нужна связь с родом. Все. Я же сказала, человек теряет свой ресурс. Если это практик, то он теряет свою силу. А с вами бороться? Чтобы у него было много энергии, а у вас не было на новые проекты, на борьбу, на движение вперед, чтобы что-то созидать. Но если у тебя забирают энергию, значит, ты не туда вкладываешь ее. Что еще нужно этому человеку от вас? Человеку сейчас очень тяжело связываться с высшими силами. Магия этого человека не работает, если это практик, повторюсь. Если не практик, обычный обыватель, то здесь человеку очень тяжело сейчас в жизни приходится. И вы ему нужны как образчик того, как проходить путь, как выходить в туз пентаклей, как преодолевать препятствия, как взять свой ресурс, как обойти то, что у него не получается сейчас обойти. Человек хочет тупо то, что есть у вас, но он не понимает, что он пройдет ровно ваш путь и никак иначе. А даже вот в таких ситуациях он будет в 3, в 5, у кого в 1000 раз сложнее, чем ваш. Все зависит от того, насколько этот человек вас подавлял, насколько он вас принижал, недооценивал, подставлял и тому подобное. Ой. Этот человек уверен, что это вы каким-то образом забираете его энергию, забираете его сотрудничество с высшими силами. Этот человек уверен в том, что вы живете в иллюзиях. И он хочет, чтобы вам было тяжело идти к повышению ваших вибраций. И здесь можно рассмотреть и как то, что этот человек на ментале закрывал вас от других людей, от сотрудничества с ними, закрывал связь с высшими, с вашим родом и одевал на вас мороки, чтобы вы не вошли в статус императрицы. Вот такой здесь персонаж.
Для кого-то, чтобы вы не взяли свой дар, для кого-то, если тут какой-то ваш партнер, то чтобы вы не стали женой, матерью, допустим, да, для кого-то еще. Для чего вы еще? Для того, чтобы вы запустили его силу и связь с его родом, чтобы у него пошла работа, которая перекрыта. Я хочу посмотреть на Хаш-Таро, каким на самом деле являетесь, каким вы являетесь человеком на самом деле. Это то, что этот человек о вас думает. Он, видимо, лишь видит свое отражение в вас. А дальше не судьба. Перекрывают все. Каким человеком являетесь вы на самом деле, вне зависимости от мнения вот этого персонажа. Верховная жрица, человек, который делает благие дела по этой колоде. Хочу посмотреть, что за дела, сейчас уточню. Вы помогаете как и себе, так и другим людям совершать переход из одного состояния души в другое. То есть здесь вы можете проводить чистки, защиты, менять карму, менять судьбу человека, каким бы то ни было образом ее улучшать. Вы помогаете людям. Куда переход они совершают? В семерку жезлов. В ситуацию, когда люди берут верх над обстоятельствами, над судьбой, кармой и тому подобное, и повышают свои вибрации, если коротко. Вы тот человек, который умеет радоваться мелочам. Каким мелочам? А вы понимаете, что... Сейчас уточню. Да. Вы понимаете, что мир цикличен, и что если... Что, короче говоря, что за тьмой всегда будет рассвет. Вы человек, который может исцеляться от кармических родовых программ, исцелять других людей, выводить людей из тяжелых ситуаций, где люди не видят красок мира. И здесь, кстати, вы тоже можете снимать алкоголизм. Вот кто-то из практиков даже таких меня смотрит. Вы можете лечить души людей, если хотите. Вот так вы помогаете им возродиться. О чем здесь еще говорить? Вот кто вы на самом деле. Этот человек этого не видит, либо если и догадывается, а внутри он догадывается, он завидует. Очень сильно вам завидует. Итак, кто что хотел, посмотрели, разобрали. Что хочет, точнее, да? Давайте теперь посмотрим. А что же теперь посмотреть-то? А для чего вам показывают этого человека в вашем сне? Вот лично для вас какое это должно быть предупреждение? О том, что этот человек влияет на вашу девятку пентаклей. Если у вас есть работа, связанная в интернете, если вы публичная личность, человек хочет это обнулить. Он прямым образом посягает на вашу стабильность, на ваши материальные блага. Здесь человеку не хочется, чтобы вы получили то, что принадлежит вам по праву. Вот какое вам предупреждение. Предупреждение того, что человек работает по вам. Если не магически, то даже собственной завистью он качает. Качает из вас. Давайте посмотрим еще, что вы должны понять для себя, да, о чем вас там предупреждают.
Смотрите, ой, как интересно, я сейчас все расскажу, секунду. Знаете, что вы должны понять? Во-первых, этот человек пытается вами манипулировать. Если вопрос магии, да, магия есть в вашу сторону. Человек может смотреть, подсматривать за вами через интернет, через соцсети, либо же знаете, в крысу смотреть ваш YouTube-канал, если вы, к примеру, его ведете. Для чего вам вообще этот персонаж посылается и его притягивают в ваше пространство? Смотрите, вы маг, вы практик, вы что-то начали, у вас новое дело, у вас новая идея. Вы должны отказаться от внушений. Вы должны понять, что этот персонаж, когда вам снится, пытается вам что-то навязать, подселить мысль какую-то, понимаете? И что-то на вас перекинуть возможно. Если во сне этот человек снится и жалуется на что-то, он таким образом на вас перекидывает свой негатив, свои проблемы. Вы должны проявить свою независимость, и дать по голове этому человеку, отправить ему такой, знаете, приятный сюрприз, дабы он вообще о вас думать забыл. Проявите инициативу и проворство, и также изворотливость. Либо же дома, либо же место, где вы чувствуете себя гармонично. Это и место силы ваше может быть. Если вы работаете дома, это как раз то же самое. Либо ваше рабочее место, кстати, тоже почистить его нужно. И можно. У вас все равно будет прекрасный результат в сотрудничестве с другими людьми. По поводу знаний, по поводу учебы, обучения, эзотерика, магия, либо новые ваши навыки, у вас вот так все пойдет. Этот человек, смотрите, в чем интерес, интересный факт для осознанных душ, я повторяюсь. То есть здесь вот таким людям, которые крадут, они не собственным умом живут, давайте я так скажу, делать нехрен на этом канале. Предупреждаю сразу. Смотрите, этот человек он в свое время, как я уже описала, перестал вас понимать, закрылся, да, вы перестали понимать друг друга, приходить к общему консенсусу и достигать согласия в элементарном. Этот человек ушел он должен был быть верным вам настолько, насколько были верны вы ему. И я вам хочу сказать, что чем больше этот человек негативит в вашу сторону и пытается сделать вам плохо, тем больше он вам дает энергии и еще кое-чего, что позволяет вам проводить все ваши планы в физический мир. Этот человек, вообще любой, кто нападает и берет чужое, берет то, что ему не принадлежит, он на самом деле отдает все самое лучшее тому, кому он делает пакости. Эти люди этого не понимают. Хотя если и понимают, то, видимо, уже себя держать не могут в руках. А у вас все хорошо, ребят. Видите, маг за его спиной, вот это вот все. А у вас здесь стабильность. И еще для чего вы этому человеку? Хочет ваших магических знаний. Как это так вы? Вы, который всегда был ниже этого великого персонажа, обучились, получили такие знания, которых нет у него. Как это так? Это тоже имеет место здесь быть. Ох.
О чем это еще предупреждает? О том, что человек ставит вам препятствия, делает в том, чтобы вы не были победителем. И здесь человек наводит такие программы, чтобы вы не общались с другими людьми, не находили общий язык, чтобы к вам не шли люди, вам не доверяли, не было у вас клиентов. Это все с помощью магии делается. Здесь человека бесят ваши те ключи, которые у вас есть, ваши долгосрочные проекты. Здесь человеку очень хочется, чтобы вас не слышали другие, не могли слышать. Чтобы вы не могли сотрудничать и простраивать планы с людьми. Тем более, знаете, вот когда встречаешь достойную душу, да, и у вас энергообмен чистый, равноценный, правильный, искренний. Не обязательно, что вы будете находиться там рука об руку, да, и целоваться в десна. Нет, вы можете быть на колоссальном расстоянии, но там один человек за 50 идет по качеству своей души, понимаете? Вот этот человек об этом еще не знает. Он не понимает, как это возможно, потому что ему это чуждо. В свое время он просрал свой шанс тоже вот так раскрыть себя. Он зажрался, зазвездился, замагичился в свое рыло, в свою пользу. Понимаете? Так что вот о чем вас предупреждают через сон, появление этого персонажа. А сны никогда не снятся просто так. Давайте, раз так, хочу посмотреть, знаете, еще что. Я уже подсмотрела по картам, но все же еще разок. Человек будет... Я хочу посмотреть... Как его накажут? За то, что... Да вот вообще за все его помыслы в вашу сторону. Тем более, если они действительно по справедливости не санкционированы. То есть, как я уже объяснила, вы живете своей жизнью. Вы даже не помните об этом человеке. Вы просто идете своим путем. И он здесь как вклинивается, врезается, да, как бы дает о себе знать, напоминает о себе и тому подобное. Что его ожидает за это? За то, что он просто лезет туда, где, уже никогда не будет его места. Почему? Потому что я здесь четко вижу, что вы уже никогда в жизни не будете доверять ему. Полное обнуление ему придет в подарок Абсолют. Абсолют — это очень страшная сила на самом деле. Это то, из чего создана наша Вселенная. Это начало, первоначало, если хотите. Это сам Всевышний и тому подобное. А как хотите это называйте. Это микрокосмос, это макрокосмос, это магия, это наша интуиция, это предки рода, это все. Это и есть Абсолют. Для кого-то он вознесет вашу душу вверх. Но вот для кого-то, видимо, очень рьяно вниз. Но мы все начинаем путь со тьмы к свету. И это факт. Видимо, вашему персонажу этому обнулят все настолько, чтобы он начал путь с самых низов, с самого начала. Потому что он перестал ценить то, что ему давалось. Именно ему было дано. Здесь у человека будут забраны фамильяры, забрана его сила, его возможности, интуиция. Здесь предложения от определенных сил, договора будут перекрыты. Знаете, что я еще хочу вам сказать?
Здесь, если этот человек выйдет замуж, либо женится, ему обнулят абсолютно все. Он просто в такое, извините меня, г попадет. Ну, то есть, я же сказала, будет проходить ваш путь. Только вам он дался на порядок легче, чем дастся ему. Еще для определенных моментов здесь, если ваш недоброжелатель рьяно зажравшийся практик, здесь высшие силы будут давать намек через его детей. Здесь реально у детей могут завязаться кармические узлы. Естественно, этот недопридурок, либо придурка, посчитают, что это вы нападаете. Будьте к этому бреду готовы. Здесь вряд ли человек осознает, что это высшие силы таким образом с ним пытаются говорить. Может, где-то и будет догадываться. По ребенку может кому-то из практиков долбить серьезно. Причем кардинально серьезно, вплоть до того, что заберут ребенка, но это очень маленькому количеству, то есть реально, которые уже совершенно, отбитые люди стали. Использовать свою магию, свой дар не в то русло. Для большинства здесь забор информации, закрытие возможностей с помощью магии что-либо предпринимать в этом мире, в этой жизни. Здесь ваш вот этот вот человек очень рьяно хочет находиться в паре. И повторюсь, что если только он за вот этого партнера, кого он там считает ресурсным, выйдет замуж либо женится на ней, то здесь то же самое, здесь полное дно просто настигает человека. Он будет выкарабкиваться из самых низов потом. То есть его реально так из иллюзий будут выбивать очень жестко. Магией больше владеть не сможет, фамильяры даже будут сняты, даже фамильяры. То есть это... В общем, как-то так. Я молчу о защитах, их просто не будет. Давайте даже так задам вопрос, что с защитами будет? Здесь есть договора с определенными темными силами у человека, все это будет обнуляться. Что-то да останется. Но, знаете, просто чтобы на балансе держался. Чтобы хоть как-то начал выкарабкиваться, на что-то обращать внимание. Эти защиты были у человека стабильные. Через мир мертвых, мир темных, кстати. Защиты хорошие. И 5 кубков. Ну, о чем тут еще говорить? И будет человек только вспоминать о том, как же хорошо, оказывается, у него все в жизни добыло, да? Так, как еще накажет? Давайте посмотрим. В дружбе будут провалы. Человек лучшего друга, подругу будет терять. Не будет больше согласия с людьми. Человек очень будет зациклен на тех наградах, которые он получает от тех людей, которые его окружают. То есть он только берет, а не отдает. Я же сказала, подарки, премии, да, пожалуйста. Это я хочу, это, конечно, ко мне.
А вот отдавать нет. Здесь мне все, мне надо. И здесь перекрытие идет, я еще раз повторяю, здесь наказание идет человеку, печаль, слезы, отчаяние, невозможность воздействовать на ситуацию, тем более с помощью магии. Связь с родом перекрывается напрочь. Я хочу сказать, что так потребительски человек относился еще не только к вам, но и тех, кого он называл своими лучшими друзьями. И я хочу сказать, что этим друзьям, его друзьям, вот этого персонажа, тоже уже высшие силы, как бы Всевышний, намекали на то, что пора отходить от этого человека. Да, здесь прям мне показывают, что подруга этого... вашей подруги, да, давайте скажем так. Может, вы вообще втроем когда-то дружили. Вот больше мне так идет, девочки и мальчики. Если мальчики, я вам хочу сказать так, да, если вы смотрите на своего друга, то здесь тоже стабильный друг, но там энергии женские идут, понимаете? Если вы смотрите на девушку, то там девушка, то есть подруга вашей вот этой, о ком мы говорим, да, дамы. Здесь вот прям человек брал, рос за счет потенциала энергии, искреннего отношения к нему, но сам не отдавал. Он только начал поглощать, как бездна. А по какой причине ты начал так, ну, вот в таких энергиях пребывать? Освободили тебя. От чего освободили? Человека лишили власти, лишили дара. Лишили связи с темными, со светлыми, с родом. Здесь у человека реально с помощью магии человек мог... Он держал власть в своих руках, давайте я так скажу. Большая мощь была в связи с богами, с миром мертвых, темных. Человек мог прославлять силы в любви и в ненависти. Но знаете как? Он начал идти по головам, то есть вижу цель, не вижу препятствий, любой ценой достичь цели. Хорошо, а что с этой освободили от власти? А по какой причине освободили тебя от власти? Что ты сделал? Фальшь, обман, манипуляции. Угнетал других людей. Вероломно поступал, двулично себя вел. Двулично себя вел по отношению к людям, которые к нему искренне относились, которые его искренне любили, которые привносили в его жизнь благотворное влияние, благотворное действие, которые несли плодородие этому человеку. Этот ваш человек, который вам снится, отошел от кодекса чести, совести и порядочности. Человек решил, что я и есть справедливость. От него отвернулись уже темные и вогнали его в определенные иллюзии. Кстати, вот ваш недоброжелатель женщина, вот этот мужик, по которому она там сохнет, он тоже этому очень хорошо потворствовал. Причем он же на нее тоже воздействовал. Все отворачивается из силы. Долгий путь человек шел этот, понимаете? Долго шел к своим звездам, к своей силе. И клевета была в его сторону, и неправомерно поступали, и порицали, и большие неприятности преодолевал, и кризисы были. То есть, ну, мать твою, почему ж ты не ценишь тех, кто к тебе искренне относится? Видите, человек просто не справился на повороте, я вам хочу сказать. Здесь я практика смотрю, я вам сразу говорю.
Ты же сам был в этом положении. Почему же ты начал херить тех, кто рядом с тобой? Из-за мужика так занесло, из-за влияний. Так тебе дан был урок, чтобы ты научился разбираться в людях. Понимаете? Все думают, что все как-то так просто проходит в жизни. Но запомните одну крамолу, ребят. Неважно, кто будет человек, который к вам искренне относится, если вы плюнете ему в душу, это может для вас обернуться катарсисом. И после определенных моментов, таких как Астара, как это Лита, да, Троица, вот эти затмения, это все намного... Струна больше натянута. Если раньше можно было подольше, знаете, ее там бренчать на ней, то теперь малейшая вот такая вот штука, когда ты задеваешь чьи-то блага с помощью магии, привороты, отвороты, крадники, коперы, стяги, переклады, за малейшее некоторых изничтожать будут. И это не вот такие люди, да, которые вот смотрят меня. Хотя будут и те, о ком я сейчас здесь говорю. И здесь люди, которые вот реально не справились на повороте. Как еще накажут? По этой колоде смотрим и на этом будем завершать. Не получается у меня коротких раскладов. Увы. Или во благо. Ну вот вам и здравствуйте. Хотя здесь можно много как рассмотреть эту позицию по дьяволу здесь. Мы ее уточним. Ну, все-таки здравствуйте, да. И да. И да. Я не буду на Хаштару дальше растягивать весь коленкор. Смотрите, здесь человек, маг, практик, мог много чем управлять. Все плоды, результаты его труда в материальном мире, его проекты, его финансовый канал, его связь с родом, его ведьмовство, его практика. С помощью 15-го аркана уходит в повешенного и втягивает человека в прошлое. То, что я сказала, человек шел, извините, обосрался, и вот просто кубарем покатился вниз по лестнице собственного развития. То есть, теперь неизвестно, сколько лет человеку понадобится, чтобы достичь того уровня, который у него был хотя бы год назад. Понимаете? Так что вот такой вот расклад, ребятки. Будет дальше человек сотрудничать с миром темных, делать неправомерные действия по отношению к другим существам, не понимая, что он борется не с вами, он борется с теми силами, которые стоят за вами. Его вот этот мир темных, мир мертвых все больше и дальше будет втягивать в начало, чтобы этот персонаж начал прорабатывать свои детские комплексы, детские страхи, обиды. Здесь человека будут учить ценить то, что ему дается.
Если этот человек считал себя выше вас и мог себе позволить, знаете, там, так кто ты, вот и я же тут головка от блока цилиндра, да, ну вы поняли меня, то вот этот человек начнет идти по вашим стопам, то есть его проведут по вашему пути и скажут: а ну-ка попробуй-ка ты выйди из таких подобных ситуаций, а мы на тебя посмотрим, выдержишь или не выдержишь. Ну, чтоб языком меньше трепался. И здесь, ребят, я повторюсь, мне больше идет женщина. Вот женщина идет. Мальчики, может, вы там на бывших, на своих каких-то смотрели. Понимаете, ребят, мы все не идеальны. Мы, черт подери, все ужасно не идеальны. Но вопрос в том, кто какой путь выбирает. Прорабатывать себя, делать выводы, просить прощения, раскаиваться. Только раскаиваться не челобитное вот там вот, да, по храмам. Раскаиваться искренне перед теми, кому ты насрал. Как-то нести ответственность за свои поступки и действия. Либо же просто хапужить все, у тебя, видите ли, договора. Вот такие люди никогда не понимают, чем высоковибрационные души полезны темным. В этом их проблема. Вот так-то. Такие люди выполняют свою определенную роль в родовой системе. Если хотите, они отбывают. И даже при хорошем раскладе, если они выполняют все по кодексу, особенно в магии, им приходится очень тяжело. Очень много чего прорабатывается. Вместо того, чтобы просто выполнять свою роль этим воплощением, они еще больше кармических вот этих узлов наматывают. Так что вот такой вот расклад у нас на сегодня вышел, ребят. Будьте бдительны в своем окружении, в своем пространстве, и с теми, с кем вы сотрудничаете, кому вы отдаете свои искренние эмоции, чувства, надежды, с кем вы делитесь сокровенным. И обязательно смотрите, чем вам человек отвечает взамен. А я желаю добра вам этого мира. Пока-пока.